Грязная вода из крана еще и соляркой попахивает. Ни попить, ни помыться, ни постирать. Жители Зарубина рассказывают об этом в интернет-пабликах. На территории Зарубинского городского поселения реализуется проект по реконструкции системы водоснабжения в рамках регионального проекта «Чистая вода». Сейчас происходит завершающий этап – установка новых колодцев и новых дрен. Так как новая дрена смонтирована в непосредственной близости от существующей дрены, и в некоторых моментах происходит такая ситуация, что рабочие работают в непосредственной близости, и на сегодняшний день вы видите, уже эта территория засыпана, уложена дрена, но до того, как она не была уложена, в действующую дрену поступала вода, которая была взбаламучена, была вместе с грязью, с илом, и, к сожалению, никак ее не отвести было из этого котлована. Поэтому она попадала в приемный колодец, откуда пошла к населению. Что касается запаха солярки, такая проблема действительно была. Устанавливая колодцы, строители обнаружили еще советский дизель-генератор и емкость с дизтопливом. Помимо того, что ранее здесь, в этом месте, была установлена емкость для заправки дизель-генератора, существующего здесь, помимо этого строители еще обнаружили и непосредственно при мне удалили из грунта, из глубины 4 метров 200-литровые бочки соляры, которые по неведомой мне причине были здесь захоронены. И, конечно же, экскаватор при работе их повреждал, и это дизельное топливо попадало в данный колодец, в данный водоем, и через этот водоем, дренируя через действующую дрену, попадало в приемный колодец и уходило, к сожалению, к потребителям. 9 марта состоялось заседание комиссии по чрезвычайным ситуациям. Было принято решение о вводе локального режима ЧС, что позволит привлечь дополнительные силы и средства для подвоза питьевой воды населению. И я обращаюсь к жителям Зарубина еще немного потерпеть, потому что все мы понимаем, я в том числе, что этот процесс, его необходимо перетерпеть. Это все равно, что операция на сердце у человека. Чтобы вылечить человека, надо сделать операцию. Операция – это немного неудобно и больно. Что и происходит у нас сегодня на системе водоснабжения. А водозабор – это является сердце данного проекта. И непосредственно работа с этим, на этом сердце сегодня создает эти неудобства. Подвоз питьевой воды организован администрацией Зарубинского городского поселения по скользящему графику. Кроме того, школы и детские сады полностью обеспечены питьевой водой. Процессы обучения и приема детей в детские сады не останавливаются. Сегодня, как мы уже видим, установлено 4 колодца, установлено 70 метров дрен, засыпан практически на 100% котлован, который создавал непосредственное неудобство для всего населения поселка Зарубина, всех потребителей. Сегодня он засыпается, и работы переходят на дальнюю точку, на самую дальнюю дрену, что позволит непосредственно уже прийти к более чистой прозрачной воде. Также администрация приобрела бутилированную воду, которую будут доставлять тем, кто не имеет возможности спуститься к автоцистерне. Совместно с Советом ветеранов будет организована доставка по адресам. Уже есть неравнодушные жители поселка Зарубина, которые откликнулись, которые предложили свою помощь для того, чтобы доставлять ее гражданам различных категорий, которые не имеют возможности спуститься к автоцистерне вниз. Как только строители установят водозаборные колодцы, начнется прокладка соединительных труб. Их оборудуют здесь же. Сами здания капитально отремонтируют. Крышу, окна, фасады обновят. Разместят современное оборудование для водоочистки. Реконструкцию системы водоснабжения в Зарубино ждали много лет. И это стало возможным благодаря региональной программе. Поэтому жители просят терпеливо отнестись к временным неудобствам. Ведь проведенные работы позволят обеспечить людей качественной и чистой водой на несколько десятилетий и свести на нет аварийные ситуации. Виктория Беляева, Егор Гриц, Олег Кудинов. Новости Славянки.